Какие схемы обмана сейчас работают на маркетплейсах, в социальных сетях и как обезопасить себя, поговорим сегодня в программе «Интервью». Здравствуйте. Я представляю гостя в студии Ольга Кузнецова, эксперт отдела безопасности отделения Банка России по Республике Башкортостан. Ольга Евгеньевна, здравствуйте. Здравствуйте. Так, мы сегодня с вами говорим на очень актуальную тему, потому что крайне редко кто не сталкивался с мошенниками, и поэтому очень важно сейчас это обсудить, еще раз напомнить. Один из главных моментов: с 1 марта этого года в России заработала государственная инфосистема «Антифрод». Есть биометрия для доступа к маркетплейсам. Вот вроде бы вот эти меры приняты всего 1,5 месяца назад, вот вступили в действие. Но вот уже есть какая-то от них эффективность? Действительно, с 1 марта этого года начала работать государственная информационная система «Антифрод». Это единая система по борьбе с кибермошенниками. Суть схемы в ускорении обмена информацией о подозрительных операциях между правоохранительными органами, банками и операторами связи. На сегодняшний день оценки эффективности этой системы пока нет, но мы надеемся, что в скором времени будет результат и будет оценка. Помимо этого, как вы правильно заметили, да, есть новшество. Теперь в аккаунт маркетплейса можно войти по биометрии, так же, как и на финсервисы. Для доступа к некоторым функциям аккаунта, а также для подтверждения чувствительных действий, таких как, например, перевод денег или покупка какого-то дорогостоящего товара, платформа может запросить подтверждение биометрической аутентификации. Но в то же время платформа может предложить, если у человека не сдана биометрия, платформа должна предложить альтернативный способ. Соответственно, либо это может быть подтвержденная учетная запись какая-то. Но хочу отметить, что никакая техническая защита не может стопроцентной дать гарантии, да, что вас не обманут мошенники. То есть люди все равно должны быть начеку, должны быть внимательными к своим деньгам и к своим действиям. Вот что должно насторожить, вот, чтобы оставаться действительно начеку? Да, вот есть какие-то, может быть, алгоритмические сигналы, красные флаги, да, как сейчас любят называть, вот, которые говорят о том, что это мошенники? Ну, да, такие флаги есть, конечно же. Если с вами говорят о деньгах, вас торопят, да, вам говорят срочно, звонит сотрудник безопасности, говорит, что с вашим счетом что-то происходит. Это все red флаги. То есть, если вам говорят, что надо подтвердить, прислать код из СМС, сообщить его кому-то, перевести деньги на безопасный счет, специальный счет, резервный счет, таких счетов не существует. Это все red флаги. Также могут сказать, что с вашим счетом что-то происходит или на вас пытаются оформить кредит, давайте оформим встречный кредит. Такого понятия у банковских служащих тоже нет. Это тоже повод задуматься. А если говорить о маркетплейсах, да, где зачастую предлагают перейти из чата маркетплейса в другие мессенджеры, что делать в этом случае? Переходить или это все-таки чревато? Ни в коем случае переходить нельзя. Мошенники так и работают. Они пытаются вывести человека из общения с маркетплейса в какой-нибудь мессенджер или социальную сеть. В чате маркетплейса там все записывается, все маркетплейс видит. Как только человек уходит в мессенджер, он выпадает из охраны, скажем так, да, и там в мессенджере уже мошенник может поменять аватарку, может сменить имя, прислать какую-нибудь ссылку фишинговую, либо прислать код для подтверждения какой-то операции и так далее. Что это за понятие ссылка фишинговая? Фишинговые мошенники используют сейчас через телефон обмануть уже сложнее людей, да, и, соответственно, они используют фишинговые ссылки. Они присылают ссылки на поддельные сайты через электронную почту, через мессенджер, опять же, да, через СМС-сообщения, через соцсети. Если говорить о маркетплейсах, да, вот в периоды распродаж или там перед праздниками рассылают ссылки на
допустим, какие-то скидки или для получения каких-то бонусов. Человек, перейдя по этой ссылке, введя свои данные банковской карты или логин, пароль от интернет-банка, да, соответственно, он передает свои деньги мошенникам. То есть мошенники делают сайты-двойники. Интернет... А как понять, что это аферисты? Точно те же ред-флаги, о которых мы говорили с вами раньше? Нет, здесь чуть-чуть по-другому. То есть надо обращать внимание на адресную строку. То есть в адресной строке какого-нибудь известного магазина, то его можно найти, сайт известного магазина можно в интернете. Да? Мошенники обычно изменяют какой-то один символ. И, соответственно, надо внимательно смотреть, чтобы все символы совпадали с официальным сайтом магазина. Также безопасным является, если адресная строка начинается с HTTPS. И в конце имеется зелененький значок, зелененький замок, значок зелененького замка. Значит, все в порядке. Да, значит, это безопасно. Какие еще, может быть, есть вот такие вот подсказки, которые действительно помогают понять? Вот потому что если мы со счетами, со звонками еще понимаем, да, нет безопасного счета, нет встречного кредита, там все понятно, то вот ссылки, это еще пока не так все ясно. Здесь нет такой четкости. Тем более, когда говорят о скидках в период распродаж, то тут уж понятно, что все начинают кликать и продавать, покупать. Ну, здесь надо также не обращать внимания, наверное, а взять за правило, что если вам присылают ссылку из какого-то маркетплейса, то, и предлагают какой-то бонус, закройте это письмо, это сообщение и перейдите в свой маркетплейс, который вы уже скачали давно, да, с официального интернет-магазина, и все бонусы, все скидки, которые вам полагаются личные, они там есть в личном кабинете. То есть не надо переходить по ссылке в маркетплейс, который пришло вам письмом, уведомлением и так далее. Вот, пожалуй, это вот самая, наверное, действенная мера для профилактики, для того, чтобы понять, что это действительно не маркетплейс, а мошенники. Ну и самое главное, если вдруг все-таки произошло такое, что деньги ушли со счета, ну, к сожалению, вот мы перешли по этой ссылке или как-то пренебрегли различными другими мерами, что делать? Есть ли вообще возможность, вариант, что деньги вернутся? Да, конечно, шанс есть, то есть унывать не надо. Надо первым делом блокировать свои карты путем обращения либо в банк, либо через интернет-банк, если есть такая возможность, да, если мошенники его не заблокировали, либо звонить по официальному номеру горячей линии и блокировать карты. Также сообщить банку о совершении в отношении вас мошеннических действий, обратиться в полицию, написать заявление, написать в банк заявление о возврате похищенной суммы. Также следует написать в чат поддержки маркетплейса, если это произошло, ваш аккаунт маркетплейса взломали, да, о том, что вас взломали, и если с момента сообщения о том, что вас взломали, мошенники еще не успели подтвердить получение товара или вывести деньги, то деньги к вам вернутся. Также... Но обращаю внимание, что если вы сами сказали код из СМС, да, вы сами переводили деньги, понятно, что по указке мошенников, то деньги вернуть намного сложнее. Банки вернут сумму только в течение 30 дней, только в том случае, если банк перевел деньги на счет получателя, который находится в базе данных Банка России. О мошеннических базах данных Банка России, о мошеннических действиях. Банк должен приостановить эту операцию на 2 дня и связаться с клиентом. Но если клиент будет продолжать настаивать переводы этих денег получателю средств, которые хотел банк остановить, то потом претензий уже к банку не будет, клиент не сможет получить свои деньги. А еще бывает такое, что мошенники якобы ошибочно перевели деньги на счет, допустим, человека, на счет продавца и просят вернуть разницу.
Вот такое тоже бывает. Как действовать? Да, есть такая схема мошенничества, и вообще, в принципе, просто, да, как телефонное мошенничество, и в маркетплейсах. В маркетплейсах мошенники находят покупателя, с ним договариваются о переводе денежных средств на карту, потом находят жертву, которую обманывают, которая переведет деньги продавцу. И, соответственно, сумма будет больше, чем которая указана в объявлении. Потом мошенник созванивается уже с продавцом и говорит, что ошибочно перевел деньги, и просит вернуть на нужный ему счет разницу, которую, излишне перечисленную сумму. В результате деньги уходят мошенников, а вторая часть, да, денег, это, получается, вас человека использовали как дропера. Вот. И когда обманутый гражданин пойдет писать заявление в полицию, он напишет заявление на того человека, кому он перевел деньги. И, как говорится, незнание закона не освобождает от ответственности. Да? Вот. И все равно, к сожалению, человеку придется вернуть эти деньги потерпевшему. И какой бы вы совет дали нашим телезрителям? Может быть, есть вот какие-то, да, вот алгоритм действий, когда вот ты понимаешь, что вот в данном случае нужно быть начеку? Есть какие-то, может быть, общие для маркетплейсов, для социальных сетей? Опять же, повторюсь, если с вами говорят о ваших деньгах, вас торопят, на вас давят, это однозначно мошенники. Код из СМС спрашивают только мошенники. Не переходите по ссылкам, не передавайте код из СМС, не берите кредиты. Установите самозапрет на кредиты. Это самая действенная мера на сегодняшний день, чтобы хотя бы, если так получится, что вы станете жертвой мошенника, вы хотя бы не будете рассчитываться с долгами, да, перед банками. Ольга Евгеньевна, спасибо огромное, что пришли сегодня к нам в студию. Я понимаю, что эта тема не ограничена 13 минутами нашего эфира. Я думаю, что нам стоит еще не раз увидеться для того, чтобы объяснить, как нужно действовать, вообще кого нужно слушать, а кого не стоит слушать. И уж код из СМС никому не сообщать. Спасибо, что пришли и нам рассказали. Спасибо. Это была программа «Интервью». На наши вопросы отвечала Ольга Кузнецова. Это эксперт отдела безопасности отделения Банка России по Республике Башкортостан. Я Роза Хабибуллина. Спасибо, что были с нами.